Всем привет! У нас сегодня спецзадание. Василиса, Алиса, Сережа. Где там Сережа? Сережа уснул. У нас сегодня спецзадание пожарить сосиски на свежем воздухе. Да? Да. Ура! Пошли. Где мы огонь будем делать? Мы как три кота. Куда идем? На Ник, мы идем. Молоко с миндалем. И тогда и шашлык. На пикник, на пикник. Цветок. Цветок. Встречаем весну. Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two, away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Мы обнаружили свалку шин. Сейчас пойдем их испытывать. Тут как пустыня. У нас под ногами как будто как пустыня. Ого, смотрите, что тут творится. Ого. Как много. Давайте лазим. Это какая-то полоса препятствий. Да, давайте полазим. Оп. Кажется, тут бой машин был. Ты куда залезла? Колоса препятствий. Опа. Высоты скажу. Тихо. Тут можно бухнуться. Здесь тут мокро. Что мокро? Препятствий. Точно. О, тут 4 шины. Вау. О. Да, тут 4. А мы не свалимся отсюда? Ой. Дай мне пройти. Я так и думала, что свалюсь. Ай, ты зачем меня? Я спускаюсь, не мешай мне. О, а тут вода под шиной. Ну только в воду не попади. Опа. Пойду на зеленую шину, а сам заберусь сюда. Ой, о! У нас препятствия все сложнее и сложнее. Алис, надеюсь, ты там в воду не попала? Нет. Попала. Тихо. Тихо, говорю. Я залезть хочу. Сейчас бухнуть еще. Как ты туда? Это Василиса попадет. Надеюсь, что ты, Алиса. Не я. Нетушки. Нетушки. Алиса, очень хороший ответ. Нетушки. Так. Блин. Не голоса, полоса препятствий. А у папы у нас волоса препятствий. А у папы волоса препятствий. А у нас голоса. А у вас голоса. Не, у меня полоса. Тихонько там вода. Тихонечко. Здесь был снег, а теперь он растаял. И стала вода. Да. Ой. А теперь у нас какие руки. Ва, какие страшные руки. А, Алиса, еще покажи брюсь. свои руки. Ай. Покажи. Ва. Алиса чернее, чем у меня. Ну что, пока свалка колес. А давайте
забросил. Мама выполняет у нас роль тени толкая. Давай, мама. Э, Hickory dickory dock, the bear sat by the clock. The clock struck 4. He ran out the door. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bee buzzed round the clock. The clock struck 5. She went to her hive. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the hen pecked at the clock. The clock struck 6. Oh, fiddle-sticks. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. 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 Hickory dickory dock. Это газель. Что? Это газель. Газы, как машина. Вот. Ух. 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 Ого. Как там в подвале. Как будто в подвале. Да. Ну это машина. Ветка какая-то. Папа, Чего? тебе не знать, ну тут Руй был. Да. Да. Это машина. Но вот тут, кажется, знаете, что было? Вот Лягушка. Лягушка. Где? Вот, вон. Вон. Вон лягушка. О, лягушечка. Она что, есть от мамы и папы? Угу. Привет. Чем лягушки питаются? А ты не помнишь, чем лягушки питаются? Я смотрела мультик. Нет, не травой, а мухами. А, да, точно. А теперь где лягушка? Вон она замаскировалась. Да, вон она, вон она. Давай мы выйдем отсюда. Куда мы в подвале? А? Где? Вот. Да. Видишь? Да, вон мокрая. Если вторую найду, лягушку. Да, я тоже ее вижу. Я еще даже под водой вижу. Вон, смотри, плавает. Да, вон. Я ее ноги вижу. Пап, я ее ноги видела. А что это там черное? У нас мама юный скаут, поэтому решила разжечь костер. Папа пока не вмешивается, он должен посмеяться. Вот так это мама делает наша. Во, видите, дети? Учитесь. Можно какую-нибудь большую? Наоборот, большая никогда гореть не будет. Надо маленькую, сухую. Обычно разжигают бумажкой. Но папа, я знаю, он разжигал, наверное, жидкость для розжига. А сейчас меня обманывает. Что это мама такое делает интересное? Я кинула. Что вы над мамой издеваетесь? Мама... Алиса, что ты делаешь? Они будут тухают. Это да, потому что они сырые. Ага. У мамы теперь сырые дрова. Что вы над мной издеваетесь? Сейчас мы посмотрим, как папа это сделает. А потом, помните, как в 3 котах они сидели и разжигали? Вот нам грозит то же самое, по-моему. Давайте попробуем так же сделать.
Давай. Кстати, Бери палочку, как 3 кота. Не надо, Василис, ну папа же шутит. Нет, мы не хотим, да? Вот так горим. Надо было спички большие взять с камина. Василиса, что с палочкой, не получилось? Нет, просто я в огонь влезла Угу. пальцем. Боюсь теперь. Давайте попробуем еще взять вот эту. Ставим. Прошло 2 часа. Не мешай, я разожгу. Мгм. Я сибиряк. На пикник мы Здесь оно вот пришли. почти все уже горит. Уже почти все сгорело. Неправда, уже почти все получилось. Сейчас. Немножечко обожженных пальцев. И все будет хорошо. Вот. Нехороший этот самый, не хочет гореть. Сейчас. Алиса, не трогай ничего, мы уже с мамой обожгли. У нас тут идет генеральная мысль. Батл? Кто зажжет Батл. костер? Мама против папы. Алиса, а ты куда лезешь? Смотри аккуратно. Дети с огнем. Детям огонь не Василиса игрушки. тебе расскажет, она вот недавно. Алисочка, сейчас подожди. Я уже сейчас... Папа сказал мне, чтобы я веточкой сделала огонь. Папа пошел, у него есть жидкость для розжига. Ну, Сейчас посмотрим, как огонь будет гореть. это неинтересно. Это набор туристов. А ну что у папы? Папа показывает, что у тебя там. Рапорт. Топор, еще что у тебя есть. Все самое главное. А это секрет, что у меня еще есть. Мам, убирай пальцы. Чтобы разжечь костер, надо сначала наколоть дровишек, Щепочек. щепочек маленьких. Раз. Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two, away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock struck three, fiddly-dee. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bear sat by the clock. The clock struck four, he ran out the door. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bee buzzed round the clock. The clock struck five, she went to her hive. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the hen pecked at the clock. The clock struck six, oh fiddlesticks. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. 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 Hickory dickory dock. Костер у нас получился. Красивый. Красивый костер у нас горит. Алиса там песни поет. На пикник мы идем, молоко с миндалем, и салат, и шашлык. На пикник, на пикник. И вот у нас начался процесс жарки сосисок. Юху! Ходим, ходим, ходим.
Девчонки говорили дым-дым, дым-дым, я масло не ем, а все равно. Сосиски У меня жарим. У меня почти красный. Да. Василий, у тебя сгорит сейчас. Что? Сосиска сгорит. Вау, класс. Это у меня рука сейчас горит. Ну ты не держи, у тебя Ты палочка уже- вон горит. Аккуратненько. Ты вот, ну, не в сам огонь. Не а в рядышком. костер надо держать, да, не в А костре. рядышком. Надо держать чуть подальше, Алис. Видишь, тоже палочка сейчас загорится. Вот тут надо держать, вот, чтобы она на дыму жарилась. Вот. Хорошо. Тут самый жар. Хорошо. Да и я попробую. У нас проснулся Сережа. Сережа тоже сосиску хочет. Но на него не запланировано. Да, серенький? Мне кажется, у тебя, Васька, сосиска почти готова. Аккуратно. Ну, песку. Это не песок, это зола. Зала. Золу есть можно. Можно уже ее, да, есть? Сейчас. Подожди, ты попробуй посмотри, чтобы она остыла. У меня уже, кажется, сосиска готовая. О, класс. Пахнет вкусно-вкусно. Да. Пап, понюхай. Можно попробовать? Как вкусно пахнет. Я пробую. Хотя немножко. Еще рано. Пап, а то у меня глаза горят почти. Глаза горят? Да. Кошмар. Не, не рано вроде бы. А, мне еще пожарю. Василиса понадкусала, вон все. Я Я попробую. свою сосиску вот уже почти готовую отдам сейчас кому? Папе, Папе. потому что папа снимает. Пап, можешь мне Давай сделать? помогу. Мне сделай до конца. Раз. Нет, я ее надкусила, потому что я попробую, она сырая или нет. Но папа себе сам приготовит, а я Алиске отдам, да? Она горячая? Алиса, аккуратно. Мам, поможешь мне? Чего ты, ну сама У меня сделай. уже остыло. Алис, подожди, я тебе дам кусочек хлебушка. И водички. Не, водички дам потом. Договорились? На тебе кусочек хлебушка. Держи. А там еще можно сделать? Скажи, дайте мне О, тоже подойди, сосисочку. это самое, Алис, подойди к Сереге. Эй, не давай Сереже сосиску. Нельзя. Алёшку. Вкусная сосиска? Класс. Васюнечка, ну то Пап, же самое, я держи мою и всё. сосиску тебе отдала. Мам, М. сейчас я папе на ухо скажу. Да. Скажи маме, спасибо, но мне не надо. Что не надо? Спасибо, но мне не надо сосиски. У меня уже есть. Посмотри на нее, какая красивая. Алиса, может твою сосиску попробовать? Васюнечка, ну у тебя такая же сосиска. Папа, пожалуй мне еще потом сосиски. Что папа именно? А как это выходит? А вот надо держать тут где костер. Вон. Ну, собственно, у меня готово. Ням-ням. Мам, спасибо за сосиску. Да не за что, сейчас мама тоже будет. О, мне кажется, тоже почти готово. А я уже ем. Вау. Ты уже ешь? Вкусно? Да вы остались готовят, а мы сами. Что говоришь? Ты мне пожалуйста мою сосиску, а я твою сосиску положу. Давай? А мою сосиску кто пожарит? Я положу ее, я твою сосиску поделаю. А ты мою пока что. Хорошо. Меняемся? Меняемся. еще сделать костер, пап. У меня тут мышки ее покусали, видишь? Мышки. Так. В нашем деле надо успеть. Все успеть, а то дети все сожрут. Мама Большой вошла семье. в азарт.
Я папе В помогаю. большой семье зубами не клац-клац. Пап, нужно вот так делать, крутить. Да. Пап, крути. Папа Крутила. крутит полжизни. Да. Да, Сережа, скажи, я тоже сосиску хочу. Пап, все уже готово. М, Я сейчас монет попробую. Попробуй. Уже готово, пап. Ну вот, кушай. Василис, ты меня тыкаешь. Это твоя сосиска. Если хочешь, я съем. Хочу. Спасибо. А я мою сосиску отдам. Ты загорелась? Подержи. мам. Давай. Ну что, сосисок наелись? Да. Да. Подожди. Обратите внимание, весь мусор мы собираем аккуратно в пакетик. Да. Мы все абсолютно уберем. Огонь. Вау! Тихонечко, Алисочка, отойди вот с этой стороны, видно будет, где ты будешь кушать. Сюда, Алису. Алиса, иди сюда. Алиса, убегай. Костер Теперь не вот хочет сюда. тухнуть. Васюнь, Алис, дай мне, пожалуйста. смотри Надо по чуть-чуть. на меня, сказала. Можно я отдам? Нет, не нет. Можно теперь я? Сейчас. Еще? Это обязательно нужно делать, когда мы идем жечь костер. Ребята, берегите природу!